дружная многонациональная семья советских народов торжественно отметила 20-летие со дня восстановления советской власти в Эстонии, Латвии и Литве. Радостно проходили юбилейные празднества в древнем Таллине, столице советской Эстонии. 20-летие восстановления советской власти в Эстонии, Латвии и Литве – это большой праздник всех советских народов, сплоченных ленинскими идеями пролетарского интернационализма. Колонны демонстрантов приветствуют руководителей Компартии и правительства Эстонии, гостей из братских союзных республик. По древней традиции, ни одно торжество в Эстонии не обходится без песни. Сотни тысяч людей собрались на певческом поле славить дружбу советских народов, великую коммунистическую партию, радость и счастье свободной жизни.